Зараз я сідаю на свій велик спутник. В мене завалявся старий непрацюючий насос для скважини, я вирішив його відремонтувати самостійно. Вияснилось, що картридж на навтулки. Повну повністю під заміну. Картридж мені пощастило, я знайшов та забрав останній. А вот із злопнувшою кришкою не пощастило. Таких вже давно не випускають, їх нема в продажу. І я хочу знайти тих ребят, які можуть запаять цю тріщину. Даю собі дві. с половиной часа на то, чтобы проехаться по всем этим ребятам, которые могут это сделать, заодно и провести тренировочку на велопробег. Пока есть час, пока лето. Короче, поехали. Вырушаем, засекли час. И поехал я до первой СТОшки. Ну что, первая неудача, короче, э пацаны сказали, что это вообще не заварится никак. Э, -э чего не варится? Че прошло 10 хвилин. И вся моя мотивация просто втухла куда-то. И что мне делать? Что робить, робить дальше? Бля. Крестечки посижу. А ну, пошукаю в интернете. Хотя я уже дивился. Ну, еще подивлюсь. Здравствуйте. Добрый день. А, подскажите, пожалуйста, насос Океан. Фотографию того, чего вы ищете на Вайбер. А, сейчас скину. Короче, сказали они мне, что поставят 150-200 гривен. Повертаюсь я до дома. Беру верхнюю крышку, ну, в общем, половину насоса. Вот, вот эту часть я беру. И вот сюда они будут устанавливать эту крышку. Интервальную тренировочку сделаю. Меряем пульс. Пульс 77. Поднимаюсь на гору. Это где-то 300 метров. И давлюсь снова. Я подскочил мой пульс. Взлетел я на гору. Меряем пульс. Ух ты! 157. В спокойном режиме едусь еще метров 400 а потом опять вверх короче пульс наверное, вывся сейчас 130 а уже подъем короче буду и ты пишки пока пульс еще ниже не опустится и потом опять сделаю рывок ну такая вот гора пульс опустился до 100 теперь рывок усиленный Нали. и 144. Пульс. Вот это я понимаю. Комфортная нагрузка. Ну а дальше это все почти вниз, вниз, вниз. Короче, нагрузок больше не будет. Где это? Все пацаны советуют поставить наклей и не, не париться. ну тут есть еще жизнь еще или, за, или покупать вот эту, вот эту штуку и и пацанам еще платить 200 гривен за работу вот. пацаны заклеили 70 гривен взяли и направил меня на, на найти хомут а где этот хамут короче затянуть хомутом и все так, покидаю барик вырушаю до дому але интервальная тренировка продолжается и вот сейчас первый подъем 145 пульс зупиняюсь и потроху маслаю. Может даже и пешки придется. Потому что гора еще не закончилась. А пульс уже ну, такой подскочил. Опять цеп спала. Ё. Вот, короче, велосипед. Без, без блять, приключений с ним никак нет. На велосипед такой, что ну, без, без инструмента выезжать ну, не, не надо. Я знал, на что иду, потому его и собрал Потренироваться, выкатать э, велопотребность вело это надо. Короче, треба присандалить бутылочку на велосипед. Потому что я ее в рюкзаке вожу. От, треба її сюди куди-небудь. Невеличкий передих. Значить, по часу я вкладаюсь, Вкладаюсь, якщо правда без приключень і буде далі. Застігнуло мене на якоїсь справі. І от роблю. І я не звертаю уваги, наскільки воно дійсно мені важливо. І взагалі, наскільки воно важливо само по собі це завдання. І поки не выполню, не успокоюсь. Я намагаюся ставити собі такі ограничити по часу. Мені здається, що це важлива річ зробити насос. Але краще було б просто сісти і поїхати на машині. Швидше, щоб я Вот. А потім окремо сісти на велик і проїхатись як тренування. Но, не знаю, они, короче, мне вот так вот. Все, прибыл домой. Треба поесть, перепочить и начинать собирать этот насос. А поночка. А больше... Я... Не, вот тут вот, же, же А, вот это. Да, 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 да вот это сюда втулка вот там вот вот а, вот. да да это это вот там это... так как я там стал ага, вот так. ага, вот так да Короче, не выходить, закрутить дырочки находятся вот тут а надо докрутить до сюда она уже не идет вообще никак нияк Я... вот эти пазы нужны судя по всему просто для того чтобы трымать вот эту шкабель вот собственно вот так вот он должен идти поэтому две дырочки я проделал, но теперь мне потребен мечик. Знаешь, что такое мечик? А мечик это, чтобы нарезать резьбу сюда. Вот. А этого мечика у меня нету. Вот. Его треба куплять и дороблять. Такая тыша вокруг. Слышно только скрип моего велосипеда и птахов, и ветра. И, слава богу, пока без вибухів насолоджуєшся таким тихим, тихий час, что ли, как <laughs> в Италии, Сиеста, или где там, в Испании. Как-то так, надзвичайно тихо. Ну, это не родной, нет. не да не, ну смотрите, Родное тут, было, тут, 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 написано... Скругленные вот эти были штуки, тут вот это ребра no. ну. а так, спина, ну, а как ну, оно вот на спину? Я без багажника, у меня ничего, ничего лишнего никаких крыл. Весит... О да. том, на советском вот эта штука была втулка, очень... Это не продаем, это мой да, лично. Как завжди, цей велосипед збирає навколо себе народ. Ну и всегда да есть да, такі, такие, які... которые ну, у меня такой был, короче, это самое, только красный, там только еще какой-то. Тут сейчас вообще типа у него там ничего лишнего нету. Короче. Намагался его познімати, Смешной <гум> тип, ну якось все равно трохи було в тупую Вот. Цей велосипед. не привлекая женок, ну, девчат, не, я заметил, но зато привабливает уже человеки, особенно таких уже пристарковатых. Вот, вот так. Итак, купил я мерчик, мечик, значит, 255 гривен набор мечиков М4-М10. Короче, 45, 40 хвилин я себе давал на то, чтобы выполнить это задание с мечиками. Теперь осталось установить его. Сподеваясь, хвилин за 30 я сейчас это все дело сделаю. И все, должен быть насос готов. А может и не приступаю к работе. До того ми вирішили, що ставити його не будемо. Насос цей розбирати мені було не шкода. E, значить Щось нове я пізнав. Так, це точно. Але трохи витратив грошей. E, можливо, він ще зіграє свою роль колись, але не зараз.